Всем привет! Сегодня будет небольшой строительный лайфхак. Это такая моделька камина, это типа потолок, согласитесь. Но все раньше и сейчас строят вот такие вот камины. Правильно? Такие. И для реалистичности, конечно же, делают вот такую трубу. И всем кажется, что она широкая. Всегда это было. И из-за этого всегда приходилось делать какую-то замудренную крышу, чтобы спрятать костер. А появилась новая версия, моя версия, так скажем, как ее строить. Нам понадобится блок кирпича, красный назаритовый кирпич, мангровый люк, костер, печь, рамка и чернокаменная плита. Согласитесь, адский камень, все там такое, это уже в прошлом. Сейчас построю новую версию камина. Ждите ровную местность. Ровной местности нету. Согласитесь, на новой версии Майнкрафта очень тяжело найти какую-то ровную вот поверхность зеленого там, да, с травой какой-нибудь. Вообще, чаще всего на новой версии стали вот такие вот местности появляться. А вот такие стали уже редкостями. Короче, берем блок кирпича и строим самый что ни на есть. Такой вот стандартный камин. Я даже его таким вот более красивым сделаю. Лучше его строить вот таким вот. Такой его двойной делать. И смотрите. Сюда мы ставим печки. А сюда костер. То есть смотрите, как это работает. Согласитесь, чтобы, допустим, вы хотите все сделать супер реалистично, и чтобы у вас можно было положить еду в камин, и она приготовилась. Да, конечно, можно просто так. Где эта еда? Можно брать мясо и выкладывать вот так вот на костер. Без модов, но я думаю, это все знают. Но все же ресурсы так не положишь. А так у вас всегда будет в доступе печка. Согласитесь, будет уже намного реалистичнее. Теперь представим, что вот тут у нас проходит стена. Тут у вас какой-нибудь, допустим, кухня, какие-нибудь сундуки. Да. Или спальня какая-нибудь. Сейчас построю импровизированную комнатку. Коробку из досок. Все, наша импровизированная комнатка готова. Мясо приготовилось. И теперь, как же нам быть вот такой вот широкой трубой? Не оставим же мы ее? Правильно, не оставим. Со стороны улицы у нас здесь вот такая штука. Согласитесь, фасад дома портится, все становится некрасиво. Мы берем красный назаритовый кирпич и делаем вот такую вот штуку, вот так. Потом вот так. Вот так. И у нас получается вот такая штука. Совсем забыл. Нам еще нужны ступени из красного назаритового кирпича. Берем
И ставим их вот так. И вот так. Ну, можно еще вот так вот немножечко поднять. Ну, трубу делайте размер, какого хотите. Далее берем костер и ставим вот так. Ну, чтобы у нас реалистично шел дым. Но вы же скажете, но этот же костер видно. Это же все сразу становится не так реалистично. Да, я полностью с вами согласен. Тогда берем мангровый люк и ставим его именно на костер и закрываем. Не на кирпич, а именно на сам костер. Вот таким образом. И все это закрываем. И ставим люки наверх. Ну согласитесь, ну лучше же, чем вон как на том береге там. Берегу, то есть. Согласитесь, та же труба намного лучше, чем эта. Потом, чтобы придать еще более реалистичного вида нашему камину со стороны нашего домика, знаете, что у всех каминов есть юшка. Ну, это такая штучка, чтобы закрывать дымоход и саму топку. Мы просто берем рамки и вставляем какую-нибудь полуплиту. Ну или какой-нибудь люк, но я лучше вставлю полуплиту. Я долго выбирал, и больше всего мне понравилась вот такая вот чернокаменная плита. И вот так вот ставим. Юшка готова. Вот такой вот у нас получился камин. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока!